Девчата в Шарківщине, ну и жители Шаркивщины, собрали травы, Чебрец и что там? Мята, мелиса и этот зверобой вот. хлопцам делать чаи, липа. Это мы уже загрузили машину? Ну так а что? Загрузили. Взлетись? А что будет, как Ничего с Ничего с не будет? Он замотанный Но, весь, и будет красота я. и чистота. Вот. Так, так. Да, Ваня загрузил машину под потолок. Сидушки не брали Вот, ну. Предельно, тут минимум. Готовы. Первая выгрузка. Ваня разгрузил. Хлопцам. Пирожки. Это. Передача, Это. молочко. Все. Ну еще впереди путь у нас. Впереди. Будем постепенно. Вот, Александр, значит, смотрите, мы хоть что-то привезли, ну, по-любому. О. Александр вам скажет сейчас, прямо. Э, да, я скажу. Меня зовут Александр, я служу в разведроте. Я с Кременчуга. Э, волонтеры с города Миргорода привезли нам, собственно говоря, вот эти все прекрасные продукты, начиная от капусты, булочек, хлеба, муки и, и растительного масла, печенья, очень, ну, не знаю. В общем, все, всего, всего, всего очень много. За что мы, собственно, все, то есть разведрота, которую представляю на данный момент я, вам очень благодарны. Спасибо ну, большое. Ну, если честно, то, конечно, приятно, что пацаны приезжают гости. Нормально. Всегда. Нас не забывают. Все хорошо.